Батько завжди поруч. Хай не фізично, але в нашому серці. В моєму віці багато хто цього не розуміє. Але з часом питання, а як би зробив батько, в більшості випадків допомагає прийти до правильного рішення. Мій батько для мене є гарним наставником і просто другом. Мій батько – це моя родина, яку я поважаю і дуже кохаю. I just wanted you to know that I love you, Daddy. Dear Daddy, Happy Father's Day. I always feel your support. Your advices are priceless. You are and always will be the best example to me. I want to be the same as you. I miss the time we spent together. Love, Sasha. Для меня папа всегда был, есть и будет примером для подражания и вершиной, к которой нужно стремиться. Но также для меня он не просто друг и замечательный человек. Когда я рядом с ним, я чувствую себя защищенным и уверенным. Я никогда не видел человека, который был настолько спокойным даже в самых трудных ситуациях. Для меня папа просто идеал человека не всегда им был. Я считаю, что отец должен быть наставником и одновременно другом, который будет направлять тебя и показывать тебе твой путь в будущее. И мне кажется, мой папа сочетает тебе все эти качества. Я кахаю тебя, тату, И я тобой дуже пишаюся. Я сделаю все, что могу, чтобы ты мой пишался. Слава Украине!